Такая щучка небольшая, но приятная. Это першик такой. Да маме лисичек взять. Да, и еще что, я совсем не грустный. Грибочки прямо из леса. Попробуем рецепт. Сеня в деле. Пицца в сковороде. Такая суровая мужская еда. Пицца на костре. Ну, такой вот результат. По-моему, неплохо для походных условий. Попробуем на вкус. Это першик. Такой. Да, у этого рыбака смертельное оружие для рыбы. 8 тонок. Шансов у рыбы нет. Как-то рыбалка не пошла.
Судаки не клюют. Щучка. Щучка и хорошенькая. Недобно. Такая щучка небольшая, но приятная. Финальный штрих нашей ухи по-фински. Такое количество, конечно, я не съем. Придется поделиться с соседями. Может, они тогда ночью потише будут музыку включить. Вот чаек подоспел.